Yeah. Видите, ведь игры затягиваются, новые правила, там надо играть по 5 минут. Ну, тут тоже есть плюсы, детки маленькие, видите, 2001-2000 год. И эта пауза им дает, так сказать, отдохнуть, это как тайм-аут, пока там выберут они ну, номера, там это, то есть это хорошее. И несколько изменений было очень существенных, и сейчас детям легче играть, там нельзя заслоны делать, ну, то есть хорошо. Ну, а еще сказать, много очень команд. Хотя бы восьмерку попасть, это будет очень сложно, потому что 14-13 команд надо занять шестое место, чтобы сыграть полуфинал, а тогда 8 команд уже там решающие. Восьмерку попасть, и там кто-то хочет первым быть. Там мы еще начинающие, второй год только играем. И все впереди. Главное, чтобы детки дальше играли где-то в командах мастеров, а как говорят, деревянные медали в начале, они никому не нужны.